Ну рассказывай, что за машинка? Nissan Rogue, Да, 16-й год по хорошей цене, да? 15-й год, да, на переднем приводе, ребят. На очень крутой комплектации, SL-комплектация, бесключевой доступ. Камера 360, электроляда. Да, электроляда, максимальные диски, у нас отличная зимняя резина. Ну, короче, панорама, топчик. Премиальная музыка Bose, короче, топчик из всех топчиков. Единственное, от чего нет подогрева руля, но это из-за того, что... Ну и цена? Да, цена у нее как бы 13,5 тысяч, сами понимаете. Смотрите, по повреждению приехал, у нас удар был в крылышко в цвет поменяли, машина у нас не крашеная. Так что, если интересно, номер в описании, звоните, пишите.